канал представляет для вас новый сериал «Легендарный воин. Нахождение Айвена». Шестая серия. Ух, что-то уже прохладно встает. Ладно. Слава Богу, что я уже около своей церкви. Точнее, в ней. Фух. Так. Давненько я тут не был. У командировки был. Прохладно все-таки. Ну, можно что-то и почитать. Фух. Давненько я здесь не был. Рад был, что я уже вернулся. Так. Что у нас здесь? Ага. Ну, иду хотя бы на свой люд, посмотрю, что люди скажут. Что уже здесь творилось, вообще, в общем-то. Ух ты, ё-моё, и кахаладрига. Ух ты, Но все таки ж осень идет, как-никак. Эй, что такое? Что случилось? Что, что такое? Да ну, ты, ты чё, ты что, натуре говоришь это? Да простить меня Бог такой, чтоб в моей церкви было. И там труп лежал. Девушки. А -мо. За что ж ты мне такие Бог даешь, мне такие грани. Ладно. Иду прощаться. Так. Фух. Вроде бы этот это поселок. Надіюсь, що цей Так Сподіваюсь що тут яка Айвен. Бо без нього буде принципіально. Ей, молодой чоловік. Молодой чоловік. А. Та чого ж ти так погаєш меня, ти Простите, а ви не знаєте, тут ДК Айвен? Какой ще Айвен, Йо-моє Та, Обычний Айвен. Типа, ну, як похожий на солдата, такий. Ну, обичний. Ну, як сказати, ну. Він до вас ще ну сюди прийшов новенький, типу, ну. Сюди. Та ти що, прикалися, муж, мужик? Я вже тут ніякого айвена не знаю. Я сам тут новенький. Сам еле. Єл Справляюсь туди-ка. Хожу, бружу, що хочете, роблю. Ну, якщо хочеш. Иди туда, туда, в ту сторону, там увидишь замок, иди просто прямо, и там увидишь, там будет вортер. Ну, эй, не дослушал меня, ладно. Ну, иди. Ай. Ага, новенький, новенький, конечно, Это очень новенький. он какой-то подозрительный, мне кажется. Ладно, сделаю вид, что ничего не бачу. И мне кажется, что я его где-то вижу. Но где? Не знаю, где. О, той замок. О, стоп, что за крик? Что за я звук? А то ли мало ли что? А то ли мало что? Но его баню, я лучше не буду раскувати. Я лучше втечу и все. Я монах, честное слово. Что за звук был, ё-моё? Где Айвен? Мне интересно, он же вроде в тему поселки был. Чи не в тему? Че, ошиблись может? Ай. Поганые дела, поганые идут. Боже погани. Не так, не сяк. Нема куда идти. Нема дом. Ну, класс. Эх, вроде сидишь, что-то делаешь. Думаешь. А в голову-то ничего не лезет. Эх. Да. Плохие дела. Хорошие-то есть. А вот теисты и дом взят. Неизвестно. Так. Это своего командира спешит, а то что с ним даже точно прихлопны. Это я точно уверен. Так, надо идти. Так, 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 так. Эй, мужик. А? Что такое? Слушай, ты не можешь мне помочь? Все, не можешь мне помочь найти Айвена? Знаешь такого? Он вроде бы у вас новенький был. Ну, сюда... А, Айвен? Да что шось знакомое имя, я, я шось... Он вроде бы здесь был, до нас записывался в эти роды, но не знаю, что он точно туда ка. Он вроде бы с дома, или что? Десь так, примерно. Слушай, ты можешь мне помочь его найти? Я то помогу. А что мне за это будет? Да не парься, бабло да. Ага, бабло даже, да? Да ладно, я же шучу. Хорошие тебе будут. А как-то сам зарублю. Ладно, пошли. Я знаю, где его может быть. тёй. Между без дома. И в лесу чует. Ну, Но я к лесу. Ну, около нашего поселка тут. Вот там. Ладно, пошли, давай. Не будем тянуть. Траба ты. Пошли. Давай. Только не отставай. А вообще, что ты здесь забыл? Да, пришел за Айвином. Помочь ему. Я вроде самый легендарный чешо из войны. В смысле? Ну, а вы что, не слышали про его? Нет. Да про его даже никто тут и не говорит. И не. Ось. Тудик. Ось тут. Ось тут он живет, короче. Ага. Ну, спасибо. А ее костер есть зажигалка. Давай сейчас тебе зажигалка и дам до меня до Давай, пошли. У тебя здесь дом есть? Ну ты сказал, конечно. я тут уже тут с тут мое детство все прошло. А ты что питаешь? У тебя есть дом. Вот то сказал, конечно. Вот о, наша лошадь моя есть. Это уже идеальная лошадь такая, что кроме меня, никого не, не смог. Ого, вот а ты живешь скромно, конечно. Эх, скромность. Я про ее даже все не сгадаю. Много и мне надо было за ее заплатить. Ось, лошадка. Что ты тут? Так, не напугай только ее. Что ты? Драгуш. Ну, не бойся, не бойся. Все хорошо. Эх. Ты можешь схватить своего списать, уже надою. Так. Ты будь тут. Я тогда найду тебе место. Чи никто мне не спит. Из моих тех. ё -моё. Так. Все. У меня могут гости быть, так что... Ну, сам знаешь, короче. Давай. Ну, У меня просто они сегодня были. Они еще, может, не поехали, не знаю. Ну, короче. Хорошо, все, давайте. Так, а, так, так, так. Ага. Камин, камин, камин горит. Эх, ложки. Так, кто там спит, кто чинит. Так, тихо, тихо. А, все, понял. Ну, короче, его мало сюда на другой поверхи, я так понял, Засляты, Ну, в общем, что ли, как-то я. А не, только на педвале. Я, конечно, только шесть сам своего дома. Так. Треба поприбрать ее. Оп. Так. Слушай. Если тебе надолго? Ну, не знаю. Ладно. Пошли в дом. А то уже целую ночь мы старчим здесь. Ну, я как целую ночь? Я перед ранком, конечно, и шел. Так. Слушай, вот здесь кухня. Ага. Если захочешь, сюда придешь, покушаешь. Ну, еды ше но я потом пойду куплю все туда. Хорошо. Так, тихо. А. Тихо. Тихо. Хочешь спать, иди спи Вот тут Ой А где ты свой счета поднял? Там, там, снизу Поставил Спать охота Так, ладно, я проверю, что там Давай, так тихо Ага, Ты он спит уже То уж. он одурбался такой, скорости? ого так, что тут у нас? Лесопильня. Конечно, я с этим вообще практически не имел контакта. Ну, что здесь будем за вот идти? Так, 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 так. А что вот за этой дверью? Ага, все понятно. Так, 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 так. Фу. ебайся, ё -моё. Да ты... Вот... Ти... Не разбудишь и ничего. Все. Так, ладно. Надо бы... Би... Надо будет купить продукты. Чтобы что то было, что съесть. А то что то не то. Так, ладно. Так, что тут есть? О, кроватушка есть. Так, тут дрова, скрыни. Ну, в принципе, тут ничего такого нового. Ой, что-то я тоже, тоже заморался. Это я тоже подышал свежий воздух. Ой, хорошо. Все идеально. Фу. Ой, так. Ну Вроде бы все. Иду я тоже отдыхать, я мадам. Я же устал, капец, как... <связать> ёмное, хотя бы там чуть-чуть прилег. И тоже имба будет. О, ты уже сто? <связать> Ребятки, всем спасибо за просмотр. Мы очень старались. Если вам не жалко, влепи большой лайк. Подписывайся на канал, если тебе понравился этот сериал. Это уж мой канал. Дуже дякую тебе за все. Смотри дальше, подписывайся и жди новых выпусков.